Здравствуйте, господа! Как вы поняли, это первая серия, в которой мы заряжаем джимник, чтобы потом его в итоге отдать вам уже в хорошей кондиции, заряженный. И мы оказались все в том же месте, знакомые места, знакомые люди, собственно, все я блогерский помощник. Да. Компания БГТ, если кто не знал. И вот этот вот добряк, толстяк. Да, толстяк. Значит, ты сам видел бедственное положение этой машины. Да. Называется оно, в принципе, минимальная комплектация. Ситуация, я думаю, вам знакома. Да. Сразу вопрос. Как часто люди приезжают к вам именно с минималками? Почти постоянно. А зачем люди берут минималки тогда? Для того, чтобы сделать из нее максималку. Ну, бюджет, потому что максимальной комплектации и минимальной он очень сильно различается. И здесь минимальный превращается в такой же жир, по факту за меньшие деньги. Приемлемые деньги. Конечно. Значит, основные проблемы, которые у нас присутствуют в этой машине, я думаю, вы все прекрасно видели их из прошлого видео. Это отсутствующая как факт вообще мультимедиа. Нет даже камеры заднего вида, что очень печально, за 1,4 миллиона. Да. За 1,4 миллиона я возьму корейца, в котором уже будет и камера заднего вида, и датчики мертвых зон, и, короче, все. Здесь ничего нет. Такую машину дарить немного странно. Диски резина, это мы разберемся со статюнингом. Да. Есть местечко здесь недалеко, там сразу. Они все ждут. Все будет заряжено, да. А от вас конкретно требуется сделать, чтобы вместо вот этой порнографии, которая спереди, во-первых, стала нормальная мультимедиа. Да. Во-вторых, я хочу, чтобы был нормальный парктроник, а не вот этот вот. Можно я прямо сейчас это отломаю? Можно. Прямо вот. За эту опцию мы доплатили какую-то хреновую тучу денег. Порядка 200 тысяч вы заплатили до допа. Да, отличная опция, полная херня. Вот это я называю это вот, мудаки. Да. И без этого машины было не купить. Конечно, это четко. Вот прям спасибо, Москва. Ну, с другой стороны, у нас есть эта машина. Ее могло бы и вообще не быть, но это раз. То есть парктроник будет тоже на голове у нас, да? Да. Прям все в один экран выведено. Да, и камера заднего вида. И камера заднего вида. А ты еще говорил какие-то контроль слепых зон или что-то? Да, мы же реализовываем проект, что это у нас будет мини-гелик. Да. И у нас появится здесь так же, как на всех Гелендвагенах, там и слепые зоны в виде треугольничка, который будет. То есть как, погоди, он будет прямо из-под зеркального элемента, то есть внешне все будет так же. То же просто, самое. знаешь, что вот хочется, чтобы все было прям сток. Все будет как чтобы именно сток. Тот человек, который эту машину выиграет, приехал в МРЭО, и не было ни малейших сомнений, просто усомниться. И что-нибудь, шумочки чуть-чуть сделайте, потому что дико воет коробка. Сделайте мне что-нибудь, то, что мне сейчас не говорить. Хорошо. Я тебя можно. Да, конечно. Можно. Это можно. Можно. Да, вот, можно. Что-нибудь такое. Да. Просто, чтобы мне было интересно. Потому что я знаю, у вас есть куча столько всего. Сейчас начнут предлагать варианты. Это начнется вот что-нибудь одно на свой вкус. Что вы считаете, что будет круто? Хорошо. Что необходимо в современном мире, что каждый И самое главное, знаешь, в чем проблема? Да. Никто не поверит, что я реально не знаю, что вы сделаете. Я понял. Все знают, все абсолютно знают, что мы заранее все это продумали. И то, что ты мне будешь ставить, мы точно знаем сейчас. Нет, хотя серьезно, я тебе даже не скажу ничего. Хотя серьезно, мы вот даже вот у нас есть два оператора, свидетелей, которые прекрасно знают, что мы ни о чем заранее не договаривались. Вот еще парни, которые здесь работают, тоже свидетели. В общем, здесь будет что-то еще. Я просто хочу убедиться, потому что у вас очень большой арсенал всего. Есть. Но может не понравиться. Я думаю, без этого современного сделай, знаешь, сделай так, чтобы не было как в прошлый раз. Все, за работу. В чем наше преимущество? Видите, у нас тачка новая, нам ничего менять не надо. Мы сейчас 3 года будем ездить и вообще не париться. Ну, вернее, вы, кто ее выиграет. Если вы же покупаете машину не новую, то нужно позаботиться о ней в самом начале. Потому что предыдущий владелец даже вместо антифриза мог заливать вообще воду из лужи перед продажей. И в итоге у вас там помпу заклинит, блок разъест, все что угодно может произойти. Поэтому я вам лично рекомендую после покупки, естественно, менять технические жидкости. Если мы говорим про антифриз, это Coolstream. При подборе антифриза есть куча легенд, потому что кто-то говорит, что ему нужен только красный, кто-то зеленый, хотя на самом деле может быть один антифриз и красный и зеленый.
зеленый, вся разница лишь в красителе. Есть заводские допуски, типа там J11, J12, которые вообще применимы только для Volkswagen, потому что они их придумали. Самый простой способ, безусловно, это просто взять инструкцию и посмотреть, что же рекомендует сам производитель, какие есть допуски. Ну, к примеру, для японцев я вам сразу могу без всех инструкций сказать, что вам нужен карбоксилатный фосфатник, но никто этого не запомнит, поэтому не парьтесь, просто берите Coolstream с маркировкой GPN. Он уже соответствует японскому промышленному стандарту GIS, который специально делается для всех японских автомобилей. Ну и само собой, кроме японских автомобилей, Coolstream производится для любых машин, любых марок, а для многих автомобилей, которые производятся в России или локализованы здесь, он даже используется как антифриз первой заливки, то есть то, что в вашу машину, когда вы ее купили, заливалось еще на заводе. Самое главное, что Coolstream можно купить практически везде, прям вот такой канистре, так что ищите именно эти банки на полках. Ну и в любом случае, более подробную информацию по этому антифризу вы можете узнать на портале proantifriz.rf, ссылочка будет в описании. Итак, господа, прошло у нас... Не, полторы недели. Полторы недели прошло. Полторы недели, как мы загнали машину в бокс, ты хотел сказать. А отдали мы ее? Я даже не помню. Ну, какая разница? При этом гивы должны были выходить раз в неделю. Поэтому, благодаря компании БГТ, у нас, во-первых, есть огромный список произведенных работ. В любом случае, нельзя умалять ваших заслуг, еще будущих и уже проведенных. Но есть косяк в виде того, что сроки растянулись в 1,5-2 раза примерно больше, чем нужно. Из-за этого не вышло видео в прошлую среду, но в эту выйдет. Да, после предварительных, так сказать, звонков. И, видимо, кого-то работы в ночь даже, срочного какого-то переформатирования. Кто-то из клиентов, видимо, теперь тоже ждет чуть больше, чем прогнозировал. Да. Типовая ситуация. Дима говорит, да, все стоит, да, только отцепись от меня, пожалуйста, уже. И давай перейдем к делу, потому что удалось за это время сделать, на самом деле, огромное количество работ. Да, все верно. Потому что я смотрю, что машина, опять же, из минимальной превращается в максимальную, как мы любим, и превосходит ее даже теперь. Еще, теперь сейчас ты еще поговоришь, да, вначале мы говорили, что будет сюрприз, и на следующий день Дмитрий звонит, говорит, мы сделаем выхлоп. Я говорю, да, сюрприз, как я и хотел. Сюрприз-то но все-таки остался. Он остается, потому что эти ребята, ну, вернее, эти ребята вместе с еще другими ребятами, очень хорошими, мы про них потом расскажем, сделали выхлоп на 4-цилиндровом атмосферном 1,5-литровом двигателе. 1,4 мотор, атмосферник, но зазвучал он очень красиво. Ну, короче, понятно, по ушам-то ездит все. Ну, как бы я, честно говоря, вот я не верю. Я уже был у СТшников, я сказал, я не верю. Они мне рассказывали, что-то рядом стоял G63, что стояло это, и все прямо было лучше. Но это звучало лучше, чем у меня есть мнение, что они строили такую колоночку, которая усиливает на динамике звук выхлопа. Нет. Нет? Это не так, совершенно не так. Ну, давай послушаем Давай, для начала. Пойдем. Он даже пытается хрюкать. Смотри, знаешь, как я сниму микрофон, вот чисто холостые, оставь. Ну что, похоже на гель? Это прямо дичь, да, там даже Никитос еще удивляется за камерой. А, ты же еще в наушниках, Никитос, ты слышишь, да, этот звук? Даже мотор 1,4 Атма может звучать. Я думал, может, они коллектор поставили там какой-то разнодлинный, нет? Нет. Это всего лишь игра диаметрами и банками. Помимо этого, приятные, но очень дорогие, на самом деле, если бы вы делали это сами мелочи. Это покрашен весь обвес. Установлена вторая антенка. А где вы взяли такую вторую антенку? Это оригинал, что ли, как-то заказали? Да. Или? Потому что она такая же. Да, нам пришлось постараться. То есть вот это прикольно. Теперь две антенки, а не одна, как в стоке, которая на бок, ну, как бы так много у кого, но тем не менее. Также установлены еще датчики слепых зон теперь, причем они установлены по правильной схеме, то есть она находится под зеркалом, да? Под зеркалом сделана гравировка лазером, здесь стоит датчик и стоит диод, который будет отмигиваться. То есть лазер специально прогрызает само зеркальное напыление на зеркале. Зеркальный элемент родной остался, оригинальный, за ним стоит типа диод, который теперь через гравировку светит. Можно показать на другом примере, на другой машине. Да, мы и здесь под съем сейчас ставим, прям под нашим с тобой разговором. Это же магия. Да, мы же тут прям монтировать умеем. А здесь теперь действительно стоят радары, настоящие. Посадочное место. Супер. Да. Просто супер. Это вообще прям вот то, что надо. И здесь она же и в стоке стоит. Я просто даже, честно говоря, не знаю. В стоке. Лопухи зеркал также покрашены в черный. И у нас перерезаны еще также парктроники.
они теперь стали хоть как-то по заводскому. Потому что стояли они вот так аж прям выпирая сюда. Вот мы возьмем кадры с прошлого видео и теперь сравним с этим. Прекрасно. Это все прекрасно. И стоит еще новая голова мультимедиа, не до конца установленная. У нас рамочки не хватает, потому что машина, так как вообще новая, на нее квота очень маленькая, ничего нигде не найти на эти запчасти, поэтому у нас какие-то происходят задержки. А так, в принципе, как бы мы... Какие-то двухнедельные задержки. Вот почему не выходят видосы про Волгу. Из-за этого не выходит. А когда вы ее нам вернете? Ну, нам надо еще дня 2. И мы готовы. Хорошо, потому что 18 числа будет последний видос, и нам знаем. после вас еще десули. Но мы же там в ST-тюнинг уже все заряжено? Заряжено, уже все ждет. Поэтому, Костя, все с вот такими простовосами, я надеюсь, что просто нормально. Хочешь, чтобы сюда? Да, ну как у геликов, у них же обычно вот такой фендер, и еще вот настолько все равно торчит, потому что тот максимальный фендер стоил дорого, поэтому ставят Ну, я понял. не самый максимум. Ну, так принято у серьезных мужчин, я имею в виду, да. Соответственно, господа, что мы на сегодня имеем? Мы имеем машину, которая действительно будет, еще же оптика, когда станет, она же будет совсем нарядная моська будет, прям вообще. Со всеми опциями. Да. При этом все это стоковое, со всем этим можно будет не без проблем ехать в МРЭО, ставиться на учет. Почему мы не стали делать обвес от гелика? Потому что есть огромная вероятность того, что просто победитель с этим обвесом от гелика машину на учет не поставит. И, к сожалению, как бы если бы мы сначала узнали, кто победит, а потом бы под него сделали под заказ машину, порядка месяца-полутора едет этот обвес, он понятно, что есть везде в интернете, все это ставится, устанавливается на силикончик аккуратно. Допилка еще там осуществляется 2 недели напильником, потому что, скорее всего, зазоры будут нормальные. Потому что там меняются все крылья. Да, там же меняется вот сюда. Да, там, короче, там много чего. Но это реально просто не встанет на учете. В формате этого видео, к сожалению, этот проект будет слишком диковат. А мы хотим вам подарить тачку, которая... Почему мы даже не стали строить ее под оффроуд, а делаем под город? Потому что любой из вас, кто ее выиграет, даже если будет ваша мама, бабушка или там ребенок, допустим, вы можете отдать ее... ездить на ручной коробке, у кого есть права. Ездить на ней каждый день по любым своим делам, абсолютно. То есть это задача машины быть с вами каждый день в вашей жизни, и, там, возить, не знаю, детей даже в школу, возможно, потому что там сзади, кроме детей, больше никто никогда не сядет. Ну или теща, любимая теща, конечно же. Это тоже специально для нее место разрабатывалось. И все. Поэтому делаем хороший маленький гелик. Автомобиль. Да, потому что все гелики городские, кроме нескольких очень отчаянных людей, которые могут себе позволить гонять их на оффроуд. Так же и здесь, господа. Есть один момент. Я смотрел исходники. То, что снимал здесь Никитос последний раз от вас. И изначально монитор на исходниках стоял другой. А теперь этот. 10-дюймовый. Да. А теперь 12,3. А почему? Ну, мы подумали, когда уже все собрали и все заработало, все было хорошо, мы подумали, что маленький монитор. Ну, уже не современно. То есть отличие только в размере, да? Да, размере, в андроиде, в функционале, во многих вещах. И как бы то есть это типа по более высшей. Самая топовая модель. То, что сейчас есть. Я понимаю, что, ну, поскольку это планшет, да, то здесь будет все. Навигация, телевидение онлайновое и прочее. Возможность деления экрана на 2, то есть там все возможности, которые сейчас есть. И, соответственно, он может интернет брать или с вашего телефона, если раздаешь, как я делал, да? Либо будет модем еще либо модем, либо, ну, скорее всего, здесь будет стоять просто модем. А он еще сам сможет интернет раздавать? Да. Конечно. То есть он же может быть и Wi-Fi точкой, да? То есть и все, кто... Верно. Слушай, ну такие опции, которые сейчас можно встретить где? Ну, в самых в том-то типа 8+, наверное, по деньгам, да? Ну, вот типа как вот ГЛС, который там стоит, вот на такой машине. Ну, типа как, да. Нельзя говорить, как в моем новом Range Rover. Потому что это видео выйдет раньше. Какой Range Rover? Да. Какой? Итак, у нас получилась такая техническая серия, которая должна была быть совсем другой, но в связи с большим объемом работы все-таки сроки подзадержались, а это же машина для Гива. Да. А она же, собственно, пойдет одному из вас. А в Гиве, как известно, кроме подписчиков, есть еще спонсоры. БГТ является одним из них непосредственно. Вот ведь видите, какая неловкая ситуация. Их бы сейчас выстегнуть всех в кашу. Так они же тоже нам платят.
Есть такой. И не только. И тут не поймешь, в какую сторону, короче, переводить на стрелочки, то есть как бы вроде косяк, а вроде как и... Да не, возьмем все на то, что у нас действительно сложная машина, их очень мало в России, маленькая квота, не достать на нее никаких ни запчастей, ничего. Плюс то, что мы по максимуму старались все удивлять, то есть там какие-то работы заняли на выхлоп, какие-то там шумоизоляция, и какие-то работы вместе никак, они параллельно только могут идти. Или последовательно, наоборот, последовательно, по максимуму все, что Они было. могут идти, давай вот так Да, сфокусируем. они Вот, могут идти. мы верим в это. У нас розыгрыш буквально будет очень скоро, к этому моменту будет машина полностью готова, будет все идеально, так что мы... А пока что мы в промежуточном варианте и не устаем напоминать вам, что ее можно выиграть. Все, что для этого нужно сделать, это пройти в мой инстаграм, посмотреть, на кого подписан я, и подписаться на них же, в том числе, естественно, и БГТ СПБ там участвует. Да. Плюс еще есть аккаунт с полными условиями, он, и также я на него подписан, называется Топчик Блог, там вы можете с ними ознакомиться. Плюс мы решили сделать какую фишку. Допустим, кому-то не нужен джимник. То есть ты признаешь, что тачка специфическая, все равно. Конечно. Она, хотя и мы делаем ее максимально универсальной, да, со всеми плюшками, но кому-то, может быть, не нужен джимник. Что делать? Что делать? Забрать? Кэш. Да, можно забрать 1 миллион денег. Если вы откажете, это решать победителю. То есть победитель захочет, заберет джимник, как есть, самовывоз из города Санкт-Петербурга, ну, полный бак бензина, и дорогу сюда мы вам оплатим. Или 1 миллион Рублей. упало. Упало. Очень достойно. Да, никуда ехать по-моему, даже да, не надо, и мало ли. никуда не надо. Да. Таким образом могут подтягиваться и господа даже из других стран, потому что как таможить, да, вопросы возникают, типа, зачем мне это надо, в прошлый раз люди борщили на это. То в этот раз как бы уже и таможить-то, собственно, ничего. Ну и, в принципе, если что-то, то мы тоже можем организовать доставку. Затаможим. За единицу-то я затаможу все, что угодно. Так что, господа, еще раз, все ссылочки будут в описании. И следующая серия у нас выходит точно 18 числа. Да. Да. Это главное слово сегодняшнего видео. Так что спасибо БГТ СПБ за то, что терпят нас уже сколько и продолжают делать из низших комплектаций выше вышнего. Выше вышнего даже, на самом деле, потому что шумка и прочее это уже не учесть и так далее. Спасибо вам всем, что проявляете терпение, участвуете в наших гивах. Спасибо, что смотрели это видео. Удачи вам и пока. Пока.